Когда Усольцевы собрались в поход, никто не придал этому особого значения. Семья казалась обычной. Тихие, спокойные, замкнутые, но доброжелательные. Сергей работал на местном предприятии, Ирина занималась домом и ребенком. Они редко появлялись на улице вместе, но когда это случалось, выглядели привычно, без скандалов, без видимых проблем. Однако за внешним спокойствием, как позже скажут соседи, что-то менялось. В последние недели Сергей часто уходил из дома вечером, садился в машину и просто сидел там. Фары не включал, двигатель не заводил. Просто сидел, глядя куда-то в темноту. Ирина будто чувствовала, что происходит что-то нехорошее. Стала тише, осторожнее в словах, будто ждала момента, когда все изменится, но не знала, в какую сторону. По словам соседей, семья готовилась к походу спонтанно. Они не рассказывали никому, куда собираются, лишь обмолвились, что хотят пройтись до Буратинки, небольшого, но известного туристического маршрута. Но потом выяснилось, туда они так и не пошли. Кто-то из знакомых позже рассказал, что Сергей несколько раз интересовался старой лесной дорогой, ведущей к заброшенным карьерам, месту, куда не ступала нога туриста уже много лет. Почему именно туда, неизвестно. Но именно с этим маршрутом, как считают следователи, все и началось. Когда семья не вернулась, никто сразу не забил тревогу. Сначала думали, что задержались, решили переночевать в лесу, потеряли связь. Только через 2 дня начались поиски. Добровольцы прочесывали каждый метр, и именно они первыми нашли странное место. Под деревом была выжжена трава. Сначала подумали, что обычный костер. Но не было следов еды, не было палатки, не было даже отпечатков ног. Только пепел и рядом клочок ткани, похожий на детскую куртку. Немного дальше — яма, глубокая, но недокопанная. Земля влажная, следы смыты дождем, будто сама природа старалась скрыть то, что там произошло. Эта находка сразу вызвала тревогу. Что-то в этом месте ощущалось неправильно. Те, кто был там, потом говорили, что стояла странная тишина, не та, что бывает в лесу. Слишком тяжелая, будто сам воздух знал, что произошло, но не хотел это выдавать. И чем дольше шли поиски, тем сильнее нарастало ощущение, что они ищут не просто пропавших людей, а историю, которую кто-то пытался стереть. Подробности, найденные позже, лишь усилили это чувство. Появились слухи. Кто-то говорил, что Сергей мог повести семью туда намеренно, что он был на грани. Коллеги вспоминали, что в последнее время он часто ошибался в простых задачах, забывал документы, уходил с работы раньше. А дома, по словам соседей, все чаще слышались сдержанные разговоры, тихие, но напряженные. Ирина будто что-то пыталась спасти, но не успела. День похода стал для них обоих последним шансом что-то изменить. Но, возможно, все пошло совсем не так, как они надеялись. Волонтеры нашли и другие следы. Старое лезвие без ручки, заржавевшее, с кусочком ткани на металле. Рядом след от обуви, но неясно чей. Возможно, одного из поисковиков. Возможно, самого Сергея. Версий стало слишком много, а ответов — ни одного. Официально семья пропала без вести. Но в Железногорске говорят, то, что случилось в тех местах, было не случайностью. И теперь, спустя годы, все чаще всплывают странные детали, которые никто не может объяснить. Эта история не про обычное исчезновение. Она про что-то гораздо большее. Про тайну, которая живет в тишине леса и не отпускает тех, кто однажды туда вошел. Что же произошло на самом деле? Почему семья ушла не туда, куда сказала? И главное, кто или что ждало их среди старых карьерных склонов? Ответы на эти вопросы во второй части. А чтобы не пропустить продолжение, обязательно подпишитесь. Расследование началось почти сразу после того, как стало ясно, семья Усольцевых не вернулась из похода. Первые сутки поисков не дали ничего.
Собаки теряли след. Сигналы телефонов не фиксировались, а местность вокруг старых карьеров была настолько запутанной, что даже опытные лесники признавались. Там можно заблудиться в 2 шагах от дороги. По словам одного из спасателей, запах гари чувствовался в воздухе даже через несколько дней, после того, как нашли то выжженное пятно под деревом. Но официально это объяснили костром. Тогда никто не придал этому особого значения. Но позже эксперты скажут, что характер ожога земли был странным, будто огонь горел долго, но без топлива. Ни дров, ни углей, ничего. Только обугленная трава и тонкий слой серого пепла, который ветер не трогал, словно кто-то специально утрамбовал его ногами, чтобы скрыть следы. Следователи нашли автомобиль семьи на окраине города. Машина стояла у дороги, ведущей в сторону тайги, запертая, но без следов взлома. Внутри пустота. Ни рюкзаков, ни еды, ни одежды. Только карта, на которой был обведен участок между карьером и старым мостом, давно обвалившимся. Мост этот не использовался уже лет 20. И, по словам местных, под ним когда-то находили остатки старого лагеря геологов. Именно туда и направились поисковики. Но, к их удивлению, от лагеря не осталось ничего, кроме бетонных оснований и покосившейся металлической вышки. На одном из ее опор нашли странные следы, словно кто-то пытался что-то вырезать ножом, но остановился на полпути. Буквы «С» и «И», возможно, от имен Сергей и Ирина. Или случайность, никто точно не сказал. Официальная версия следствия была противоречивой. Сначала предположили, что семья могла заблудиться, а потом погибнуть от переохлаждения или несчастного случая. Но экспертизы не нашли следов борьбы с природой. Не было ни обрывков одежды, ни остатков костров, ни даже следов животных. Тогда появилась другая версия – человеческий фактор. Возможно, кто-то встретил их в лесу, но следов присутствия посторонних также не нашли. Все выглядело так, будто усольцевы просто исчезли, словно их стерли из этого пространства. Однако некоторые детали, собранные позже, указывали на то, что исчезновение не было случайным. На работе Сергея вскоре нашли его личные записи. Небольшой блокнот, в котором он делал пометки карандашом. Среди обычных бытовых записей, списков покупок, напоминаний были и странные фразы. «Они не уйдут далеко. Сначала я сам. Лес все спрячет». Эти слова вызвали бурю обсуждений. Психологи предположили, что у мужчины мог начаться нервный срыв, возможно, на фоне длительного стресса. Долги, проблемы на работе, усталость – все это могло довести его до состояния, когда он перестал различать, где реальность, а где страхи. Но были и те, кто утверждал, Сергей был слишком уравновешенным человеком, чтобы просто потерять контроль. Значит, возможно, он планировал нечто заранее. И тогда та прогулка в тайгу превращалась в тщательно спланированное исчезновение. В пользу этой версии говорили и другие находки. В заброшенном сарае, примерно в 3 километрах от того места, где нашли следы костра, волонтеры наткнулись на следы пребывания человека. Старое одеяло, банка с водой, несколько консервных банок и небольшой пакет с документами. Документы были порваны, но на одном из обрывков можно было разобрать часть имени С. Усо. Эксперты подтвердили, это действительно часть паспорта Сергея Усольцева. Но как он туда попал? Зачем он оставил его именно там? Или это кто-то подбросил? На эти вопросы так никто не ответил. После этой находки поиски продолжались еще неделю, но безрезультатно. Никаких новых улик, никаких следов, ничего, что дало бы хоть малейший шанс понять, что произошло на самом деле. И все же некоторые участники поисков утверждали, что чувствовали странное присутствие в тех местах. Один из них, бывший лесник, позже рассказывал, когда стоишь там ночью, слышно, как будто кто-то идет за спиной. Шаги тихие, неритмичные. Оборачиваешься — никого. А потом будто вздох рядом.
холодный, будто ветер из-под земли. Эти слова многим показались суеверием, но те, кто там был, говорили, лес у старых карьеров будто живой, он помнит все, что в нем случилось, и не прощает тех, кто тревожит его покой. Через несколько месяцев дело приостановили. Не было доказательств, не было тел, не было очевидцев. Только предположения. Но время от времени в тех местах появлялись странные находки. То детская перчатка, то кусок женской ткани, то старый ключ с выгравированными буквами И.У. Все вещи были в хорошем состоянии, будто их только что оставили. И всякий раз, когда кто-то из местных натыкался на что-то подобное, начинались разговоры, что это знак, что кто-то из Усольцевых жив, или что лес просто возвращает то, что было взято. Некоторые из поисковиков, вернувшись спустя годы, уверяли, вокруг старого кострища до сих пор растет выжженная трава. Она не зеленеет ни весной, ни летом, а в центре след, будто от чьей-то ладони, вдавленной в землю. Люди говорят, что туда лучше не ходить, не потому что страшно, а потому что оттуда возвращаются другими. После этого места у человека меняется взгляд, становится пустой, как у тех, кто видел больше, чем хотел. Эта история перестала быть просто расследованием. Она превратилась в местную легенду. Но легенды не рождаются на пустом месте. Что-то случилось тогда, в ту ночь, и кто-то знает, что именно, только говорить не решается. Следствие так и не пришло к окончательному выводу. Официально – несчастный случай. Неофициально – трагедия, в которой замешаны не только человеческие чувства, но и силы, о которых лучше не говорить вслух. Потому что иногда тайга забирает не просто тела, она забирает память о том, что было. И когда ночью ветер проходит по этим склонам, кажется, что он шепчет имена тех, кто однажды ушел и не вернулся. Усольцевы стали частью этой тишины, частью земли, частью старого леса, где нет времени и нет прощения. Но кто был Сергей на самом деле? И мог ли он быть тем, кем его считали? Об этом в следующей части. О Сергее Усольцеве теперь говорят по-разному. Одни считают его жертвой обстоятельств, человек, который не выдержал, сломался, запутался между долгами, работой и семейными тревогами. Другие убеждены, что он был не тем, кем казался, что за его внешней сдержанностью скрывался другой человек, молчаливый, расчетливый, возможно, готовивший все заранее. Чтобы понять, каким он был, нужно вернуться в те времена, когда его еще знали. Он родился и вырос в Железногорске. Закончил местный техникум, устроился в ремонтную службу. По словам коллег, был мастером своего дела. Не пил, не конфликтовал, всегда выполнял работу точно. Но за последние годы в его поведении начали замечать странности. Он все чаще говорил о том, что устал, что люди вокруг лгут, что лес честнее человека. Тогда мало кто понимал, что это значит, но теперь эти слова звучат иначе, как предупреждение. Ирина Усольцева, его жена, по воспоминаниям знакомых, была мягкой и спокойной женщиной, работала в библиотеке, любила порядок, книги и тишину. Она не любила говорить о проблемах и старалась держать семью в руках, даже когда чувствовала, что все рушится. Соседка рассказывала, что в последние дни перед походом Ирина выглядела потерянной, как будто знала, что-то должно случиться, но не могла остановить. В ее взгляде было напряжение, будто она ждала разговора, который не состоялся. А потом они просто ушли. Тихо, без лишних слов. И никто не видел, чтобы они возвращались. У Сергея не было судимостей, не было долгов, о которых официально известно. Но в его прошлом есть одно странное совпадение. Еще в 90-х он участвовал в строительных работах неподалеку от того самого старого карьера. Тогда, по рассказам старших рабочих, там случилась авария. 3 человек упали в шахту, и спасти удалось только одного. Этим человеком был Сергей.
С тех пор он часто возвращался туда один, говорил, что должен дослушать, что они не успели сказать. Никто не придавал этому значения, списывали на травму, на психологическое последствие. Но, возможно, именно тогда лес стал для него чем-то большим, чем просто местом. Может быть, он видел там не только землю и деревья, а что-то, что не каждый способен заметить. После исчезновения семьи многие вспоминали его слова о том, что все началось там и там же закончится. Возможно, он чувствовал, что тайга зовет его обратно, что нужно вернуться туда, где когда-то осталась часть его самого. Есть версии, что он долго готовил этот поход. По данным одного из бывших следователей, за полгода до событий Сергей несколько раз заходил на форумы выживальщиков, интересовался навигацией без связи, писал вопросы о том, как скрыться в тайге на долгое время, не оставляя следов. Это выглядело как любопытство. Но если соединить все вместе, становится ясно, что это было частью плана. Возможно, он хотел уйти от жизни, которую больше не мог выносить. Возможно, он хотел забрать с собой тех, кого любил, считая, что делает им добро. А может, все было иначе. Он хотел спасти их, но не смог. Психологи, изучавшие это дело, говорили, что такие случаи – редкость. Когда человек готовит собственное исчезновение, он делает это тщательно. Но в деле Усольцевых было слишком много несостыковок. Если Сергей хотел уйти один, зачем брать семью? Если хотел покончить с собой, зачем оставлять следы, ведущие в никуда? А если он все подстроил, где доказательства, что ему удалось выжить? Ведь после тех событий ни один документ, ни один сигнал, ни одно упоминание о нем не всплывало. Ни в банках, ни в социальных сетях, ни в базах данных, будто человека стерли из мира. И все же есть те, кто уверен. Он жив. Спустя годы после исчезновения один из охотников, проходивший через те места, рассказал, что видел мужчину, сильно похожего на Сергея. Говорил, что тот стоял на пригорке, глядел на долину и не двигался. Когда охотник подошел ближе, человек исчез. Не убежал, не спрятался. Просто исчез, как будто растворился в воздухе. Другие говорили, что по ночам видели свет в старом лагере геологов, а кто-то даже утверждал, что слышал женский голос, зовущий по имени. Все эти рассказы можно было бы списать на воображение, если бы не одно. В тайге ничего просто так не бывает. Там все имеет смысл, даже если человек его не понимает. Некоторые краеведы позже выдвинули гипотезу, что Усольцев мог использовать старые подземные ходы, оставшиеся после добычи камня. Эти тоннели уходят глубоко под землю и выходят на поверхность в десятках километров от карьера. Если он знал о них, он мог уйти. Но тогда возникает вопрос: зачем? Почему не начать новую жизнь открыто? Почему не забрать документы, не воспользоваться деньгами? Возможно, потому что он не хотел, чтобы его нашли. Или, возможно, он просто не был тем, кого нужно было искать. Есть те, кто верит, что в ту ночь в лесу произошло что-то такое, что изменило его. Что-то, что не поддается объяснению. После чего человек перестает быть собой. И если он действительно ушел в тайгу, то, возможно, она забрала его не телом, а душой. С годами история о семье Усольцевых превратилась в городскую легенду. Люди рассказывают ее шепотом, особенно осенью, когда воздух становится холодным и лес пахнет гарью. Говорят, что если идти по старой дороге на карьер, можно услышать шаги за спиной и тихий детский смех, хотя рядом никого нет. Иногда находят старые следы обуви, не совсем свежие, но и не настолько старые, чтобы исчезнуть. В Железногорске даже появились местные экскурсоводы, которые рассказывают о дороге Усольцева. Тропе, где будто слышно дыхание прошлого. Но те, кто там был, говорят, это не место для любопытных. Тайга не любит, когда в нее лезут без уважения. Она помнит все. И если Усольцев действительно остался там,
значит, он стал частью этой памяти. Сегодня история семьи Усольцевых остается одной из самых загадочных в регионе. Нет официальных выводов, нет развязки, нет ни одного свидетеля, только выжженная земля, клочок ткани и тишина, которая сильнее любых слов. И каждый, кто слышит эту историю, невольно задумывается. А что, если он и правда не погиб? Что, если он все это придумал, чтобы исчезнуть и начать заново, где-то далеко, под другим именем, с другой судьбой?